Всем привет! С вами CrazyCraft. И сегодня я покажу, как сделать механическую печь в Майнкрафте 0.14.0 Build 3. Мы заходим вот в такой мир. Вот так вот будет выглядеть наша печка. На эту кнопочку она будет загораться. А на эту она будет, как бы сказать, заливаться водой. И вода потом убирается. Конечно, у нас будут тратиться все компоненты, которые там нужны. И для того, чтобы построить механическую печь, нам понадобится железный блок, раздатчик, ведро воды, огнево, адский камень и редстоунный красный поворотитель. Так, ломаем два блока. Я ставлю железные блоки для декора, так что на это можете не обращать внимания. Декор вы как захотите можете сделать. Мне больше всего нравится такой. Так, ставим раздатчик так. Обязательно ставим сюда, чтобы дырочка была сюда. Блин. Так, что-то мы здесь с вами застряли. Вот, все вылили. Так. Сюда мы ставим адский камень. Вот этот раздатчик мы наполняем водой. А вот остальные вот эти два раздатчика мы наполняем зажигалками. Так. Мы поставим вот так вот. И для того, чтобы огонь не распространялся и вода не выливалась, мы поставим такой заборчик. Сзади мы ставим два поворотителя. Так. И проводим редстоун. Проводим вот так вот его. Таким образом. Вот так вот мы его проводим. Для того, чтобы активировать печь, нам понадобится две кнопки. Ставим одну туда, одну сюда. На эту кнопочку у нас будет камин загораться. А на эту он будет потушаться водой. Нажимаем еще раз на кнопочку, и вода убирается. Все компоненты, которые там задействованы, они, конечно же, будут тратиться, если вы будете играть в мире выживания. Вот таким образом она выглядит. Всем пока, с вами был CrazyCraft. До новых встреч!